Следующим комплектом в работу зашли 19 диски. Диски полностью отпесочили, пошпаклевали, где было необходимо, поубирали повреждения, подготовили к покраске. Сейчас наносим черную грунтовую подложку. Основной цвет будем красить черный американский суперглянец. Финальным этапом спреем порошковым лаком. Диски выехали под грунтовую подложку, сейчас буду наносить основной цвет, черный глянец. После будет готовый результат. Прошел финальный цикл печи, показываю готовый результат комплекта 19 ремонтных дисков. В основном цвете черный американский суперглянец. Все получилось хорошо. Подписываемся на наш канал.